name is Major Ray Begley. I'm the regional commander here in Georgia, the Republic of Georgia, this beautiful nation. And the Salvation Army have been here for 25 years this year. And in that time, in the last 25 years, the Salvation Army in this country has really developed remarkably. We now have 8 corps, but one of the things that we love is that every corps has its own unique feature. They almost create a program which supports the community in which they work. And I really admire our officers for all that they do in their communities. Это центральный корпус, который находится прямо в центре, в городе Тбилиси. На данный момент в служении в нашей церкви я скажу, что это большое благословение, потому что у нас есть много программ, которые мы выходим и проводим общение с людьми. И хорошие стороны это те, что люди встречают нас позитивно. Люди видят нас, люди смотрят на нас. И единственный вопрос, то, что люди иногда задают, то, что за форма на вас. И это хорошая возможность на самом деле рассказать людям о вести об Иисусе Христе. И у нас есть программы, которые мы коммуницируем с людьми. Это кормление бездомных, которые мы проводили зимой. Вот на данный момент мы прекратили, потому что в одно место. И была хорошая возможность послужить таким людям. Не просто чашечкой чая или горячей едой, но при этом просто обнять, обогреть и сказать, что, знаешь, Бог тебя любит. И это тоже очень важно. Here we are in Samgori metro station, and we usually are helping more people who is homeless. And we have young people age 15 to 28. They know to how important it is to share love. We are not just not giving only food, we are giving care, and we're telling stories about Jesus love them, so they not feel that they are alone. This program is called Zamtas. Da vajmo tu sakharoevs, saratsas ormos katsidan omzo khmel katsamde vajmoevs. Da davdivat Tbilisis svadasva kuchebshi. Da chveni mizani aris ro gavidet garet, khvis armis sakhebshi vajmoevs khalks. Vanakhot chveni sakmianoba da asve rogoc Bibliashi aris nachvenebi natseri. Ро Иесу ехмаребуда ყოველთვის გაჭრებულ ხალხს, ვისაც დახმარება შეძლებოდა და ჩვენ ვართ იესოს ხელი, რომელიც დავდივართ გარეთ, ბნელ ქუჩებში, სიცოცხლეში და ვეძებთ იმ ხალხს, ვისაც შეძლება ჩვენი დახმარება. They know us and we doing last 3 years this ministry and they waiting us sometimes was when we was late 10-15 minutes and they tell us why you are late because they know us and they love us and our young people love them and we just not only giving food we giving love and we are talking and asking how they feeling even winter time we giving them some blankets we giving them some so they feel warm. Армия спасения пришла в Руставии в 1993 году. Это был как раз тот период, когда городу нужна была эта помощь, потому что люди находились в очень тяжелом социальном положении. И у нас есть две программы – центр пожилых и детский центр, куда дети приходят после школы, обедают, занимаются с учителями, делают уроки. Мы планируем сделать детскую площадку и баскетбольный корт для детей, для того, чтобы они более качественно могли проводить свой досуг здесь. Поэтому весть о Христе должна звучать, и она продолжает звучать в нашем корпусе и вне корпуса, когда офицеры корпуса и солдаты корпуса благовествуют людям. Чуен роца гаухсенит эс магазия, имеди гуакс ром даехмареба мосахлеобасац, имиторо фасеби гуакс дабали. Эс корпуси укве 20 წელია რაც არსებობს. Да, корпуси гуакзалия, бევრი программы, мы уходим от имиса, но патара адгили гуакзалия, да, то есть графики гуак. Бევრი ახალგაზრდა, ხანდაზმულთა ცენტრი, ბავშვთა ცენტრი, да, ესე რომ ყოველი დღე აქტიურია ამ корпуსში. Ღმერთი დიდებულია და მართლაც ავსებს მეგობრობის корпус. Ай, ახალი ადამიანი მოდის ყოველ კვირაში, ერთი-ორი ახალი ადამიანი შემოდის. Ეს იმას ნიშნავს, რომ ხალხს ღმერთი ჭირდება და ხსნის არმია ჭირდებათ. Да, ძალიან მიხარია. Ну и как в любом туристическом городе, у нас остро стоит проблема с проституцией. И, в общем-то, мне жаль этих обездоленных женщин. И
Довольно часто мне приходится, вот когда вечерами я выхожу из корпуса, у нас здесь, к сожалению, зимой довольно частые дожди. Ну, я не знаю, чем я могу помочь радикально, но хотя бы я могу вот в этот холодный осенне-зимний день, я могу им предложить чашку кофе и какая-нибудь булочку, там, какой-нибудь кексик. Я думаю, что у нас есть твердое библейское основание. Помните служение Иисуса Христа? Он пришел не к фарисеям, он пришел не к правильным людям, он пришел к мытарям и блудницам. Какие трудности в Благодехе? Сложности с работой. Молодые люди не имеют хорошего образования. И поэтому сложно устроиться на такую достойную работу. Достойную, чтобы она нормально оплачивалась. Поэтому им приходится воспользоваться только такими работами сезонными. Мы используем различные виды рукоделия для того, чтобы чему-то научить и молодых людей, и детей, и взрослых. Благород, дело в том, что здесь вот этот участок земли, который мы видим, это порядка 500 квадратных метров. Посадили помидоры, посадили перец, посадили картошку, и там дальше будем сажать позднюю капусту. В дальнейшем планируется здесь, на этом участке, строительство теплицы, где будут сажаться в основном это огурцы и помидоры. За счет выращивания мы сможем реализовывать их и помогать населению в Благодехе. Сегодня мы находимся здесь, у нашей прихожанки. Это очень серьезный район, потому что много змей спускается с гор, и они доставляют очень много проблем. Поэтому мы помогаем людям скашивать эту траву, и это был наш проект. Люди очень хорошо воспринимают то, что Армия спасения делает, и с удовольствием нас зовут. И пока это только новый наш сервис, но мы надеемся, что в будущем, уже поближе к зиме, мы сможем больше помочь людям, большему количеству людям помочь попилить дрова, потому что это стоит денег, а мы будем это делать бесплатно, поэтому мы стараемся помогать этим людям. In Georgia, jails and the prisons, it's not a place where people are changing their lives. It's a place where people are punishing. It's a really bad place. Just nothing. Just place where you are spending your years, and sometimes two, sometimes three, sometimes 20, 25 years. And when you are coming out, you are still the person who is angry on everyone. This year we will try to work with the probationers, with my wife. It's the people who is coming out from the prisons, and they still have some years to be connecting with the probation and the justice office. I want to share my story. I want to share the God's story, because I know that it works. It can change the life. The Salvation Army in Georgia is growing. It's a growing army. It's not dying. It's growing and developing. And so we, the international army, should be very proud of what's happening in this nation. It's a small nation. It's a small army, but with a big heart. And that's what I like.